коллекции графики Новоуренгойского городского музея изобразительных искусств хранятся портреты поэтов Серебряного века. Посмотрите на портрет Марины Цветаевой. Вся коллекция портретов выполнена художником Т.А.Соловьёвой-Домашенко. Одним из главных героев творчества Марины Цветаевой всегда являлась душа поэта-женщины. На портрете Марина изображена в таинственном крылатом образе, секрет которого зрителю предстоит раскрыть. Т.А.Соловьёва-Домашенко принадлежит к послевоенному поколению русских художников. Окончила художественное училище имени Серова, затем Академию художеств. Член Союза художников СССР. Много лет работает как график, в творческой копилке которого более 40 проиллюстрированных книг. Т.А. Соловьёва-Домашенко – участница более 100 выставок. Портреты поэтов Серебряного века были переданы Новоуренгойскому городскому музею изобразительных искусств из Министерства культуры Российской Федерации в 1985 году.